Дорогие друзья, сегодня снова я с Иринкой встретилась и говорю: Иринка, расскажи подписчикам, как прошла твоя адаптация. Вот я уже почти не помню, а вот Иринка говорит: я все помню. Я все помню, потому что для меня, вот я здесь уже почти 20 лет, 19 будет в этом году, я прекрасно помню все полностью, как я приехала, как я здесь жила, как что. Поэтому время адаптации для меня, конечно, очень много чего было необычного. Но в чем преимущество, допустим, мое? Я очень люблю все новое. Вот очень люблю все новое, необычное. И даже говорят, что любой человек, то есть мозг, с радостью воспринимает все новое. Вот для чего, допустим, люди путешествуют? Для чего люди переезжают в другие страны? Для того, чтобы обновить свой мозг, получить массу новых впечатлений. Даже вот я когда-то занималась мнемотехникой, и там советовалось идти по улице и смотреть на другие вещи. Не на такие, которые вы каждый день смотрите. Например, смотреть чуть выше или чуть левее, или замечать какие-то необычные дома или балконы. То есть стараться свой мозг напитывать чем-то новым. Ой, там целая мини-ферма, смотрите, индюшки, курочки. Вот так вот, вау! Египет потрясающее местечко. Идешь по улице, по дороге вот культурной, и тут вот верблюд себе сидит, лежит, или что это у него за поза? Для меня переезд в другую страну – это как раз было вот все интересное, новое, и вот это и приносило как раз самую большую радость, вот это все новое. Многих это смущает. Я знаю многих людей, которые приехали, и они почему-то хотят видеть то же самое, что они видели в своих странах. У меня, допустим, французы приезжают и говорят: здесь не так, как во Франции. Я говорю: ну, конечно, здесь не так, потому что это не Франция. Вы приехали, оказалось, что в Египет. Поэтому мне так умиляет вот эти вещи. Они говорят: здесь не так, как у нас во Франции. Я говорю: ну, конечно, здесь не так. Здесь все совсем по-другому, потому что это даже не Франция. Ну и вот, а для меня это была другая страна. Я до этого жила в Петербурге. Это вот дождливое серое небо, постоянные вот эти вот дожди. Не знаешь, когда будет солнце. И я каждый раз смотрела и думала: ой, хоть бы небо голубое. Здесь, когда я прилетела и увидела вот это постоянно голубое небо, без единого облачка, для меня вот я насмотреться не могла на вот это вот синеву. Сейчас вот даже облачки, мне вот приятно смотреть, сейчас такие облачка небольшие. Да. Это тоже приятно, когда вот небольшая дымка, но это бывает так редко, конечно. Здесь у нас в основном синее красивое небо. Некоторые уже перестали ценить даже это, но я до сих пор ценю, потому что для меня солнце для меня дает определенный заряд энергии. Когда мрак, ну все, у меня уже настроение немножко уменьшается, не немножко даже, прям совсем уменьшается. Мы с Санкт-Петербурга прилетели в Египет. Идемте, покажу море. Красивое море. Да, идем посмотрим. Пляж шикарный, люди нормальные. Вон у нас знакомые еще, вон они. Покажи туда. Знакомые, да, с Питера тоже. Вон они. Пляж хороший здесь, выпивка нормальная. Идемте, море попробуем на вкус. Соленое, Красное море, очень хорошее. Идем со мной. 8 декабря. Да. Вода супер. Покажи людям воду. Супер. Вода супер, чистая, хорошая, мокрая. Все, всем пока. Мы с Питера, приезжайте, мы вас ждем. Почему, допустим, египтяне такие веселые? Солнце, у них постоянно есть солнце. Это на уровне гормонов, витаминов каких-то или еще что-то. Не просто так это все. Вот, мне понравилось очень солнце. Жара, некоторые говорят. Я приехала сюда летом. В июне я приехала сюда на постоянное место жительства. Хотя я, конечно, не знала, я останусь тут или не останусь. Но, по крайней мере, вообще
я хочу сказать, что очень много вещей в жизни я делаю, потому что я не знаю, насколько это трудно. То есть я какие-то вещи начинаю, думаю, ерунда, и легкотня. А потом, когда вот это и все, уже начала, надо дальше что-то делать. И очень много я таких, и учу язык или там еще что-то. Потом сначала я думаю, подумаешь, там в Египет переехать, да тут визу не надо, там у меня такие вот были плюсы, там то не надо. Со своими трудностями я, конечно, уже столкнулась в процессе, а куда было деваться? Приходилось решать какие-то вот вещи, какие-то проблемы. Мне было это несложно, потому что как будто вот само собой все шло, как будто кто-то помогал мне свыше. В общем, вот эти вот солнце, жара тоже, жару я прекрасно переношу. Для меня вот холод, да, это страшно, а жара это не страшно. То есть всегда можно зайти в тенечек, всегда можно выпить холодной воды, всегда можно посидеть под кондиционером. Когда я приехала сюда и нашла себе квартиру, эта квартира даже была без кондиционера и без вентилятора. То есть я нашла что-то такое дешевое, но меня это все устраивало. Жарко и жарко, ничего страшного, можно пойти в душ. У нас там не было и бойлера, кстати, горячей воды, поэтому можно было в холодной воде помыться или пойти на море, охладиться. В общем, для меня жара не представила никакой трудности или серьезной опасности. Нет, жара меня не испугала, хотя это было летом. Вот в чем еще адаптация? Многие не могут адаптировать себя в общении с местными жителями. Вообще не было никаких трудностей, потому что местные жители всегда готовы помочь, всегда. Они всегда подойдут, где бы ты ни потерялся или не заблудился, или ты не знаешь, что найти. Смело подходите к людям, спрашивайте дорогу, спрашивайте, где найти жилье, спрашивайте, как пройти на море, где лучше купить это, где лучше купить то. Вика – это самая хорошая девочка, это Хургада. Поэтому я хочу сказать, я помню еще одно мгновение передо мной явились, как мы молодые видения, как день чести красоты. Вау! Допустим, вам надо купить клей, допустим, вы не знаете где. К любому подойди, они тебя отведут, заберут, покажут, как это название, напишут на бумажке. То есть есть вот эти вот вещи, их гостеприимство, конечно, оно помогает в процессе адаптации. Кто-то считает, что это навязчивость. Я не считаю так. Я не считаю, что они навязчивые. Всегда я могу с ними отшутиться, всегда я могу посмеяться, всегда в уважительной форме ответить отказом. Я, например, я всегда слышала, я просто сама научилась недавно использовать эту фразу «иншаллах». Угу. Это такая фраза хорошая, да, знаешь, вообще. Когда ты не хочешь пообещать или брать ответственность, знаешь, допустим, я покупала клубнику, он говорит, купи больше, я говорю, нет, в следующий раз, он говорит, завтра придешь, я говорю, иншаллах, то есть какая прекрасная фраза, конечно, я не приду завтра, потому что я буду каждый раз ходить, и, конечно, не обязательно мне у одного и того же покупать эту клубнику. Но когда я сказала «иншаллах», он расцвел в улыбке. Знаешь, вроде как я с ними заодно. Да. И, в общем, эта фраза меня спасает во многих вещах. Но когда мне эту фразу говорят, я спрошу, ты сделаешь этот шкаф мне к понедельнику? И он говорит «иншаллах», я говорю, не, давай так, давай говори мне число, время, дату, «иншаллах» не надо. Не пойдет. Да, не пойдет так со мной, потому что вот это вот... Или, допустим, ты садишься в маршрутку,
и спрашиваешь, а я доеду до этого места, ну, там, допустим, до Кора, да, вот это. Он говорит, иншалла, я вот это боюсь уже садиться в эту маршрутку, потому что я не знаю, доедем мы или нет. Мне надо более конкретно. Да, это как в анекдоте, да. Если я сяду в этот автобус, он будет парк культуры там в конце? Он говорит, там будет парк культуры, даже если вы не сядете в этот автобус. Ага, точно, Ну, в общем, так смешно, они иногда вот это иншаллах свое вставляют, но оставляют они его везде, Везде. если честно, да. Иншаллах, и сантехник тебе может сделать иншаллах, а этот телевизор будет работать, иншаллах, а чайник, который я отремонтировала, он будет работать, иншаллах. Короче, нельзя доверять ничему. То есть, или, допустим, я своему мужу говорю, ты бросишь курить? Ну, он все пытается бросить курить. Он мне говорит, иншаллах. Я говорю, давай так. Вот ты мне сказал, иншаллах, если будет угодно Богу, да? Вот ты думаешь, Богу не угодно, чтобы ты бросил курить? Конечно, угодно. Так и не говори так, иншаллах. Да. Правильно? Да. Я ему вот так объясняю. Но у них это уже давно фраза, так же, как и я сейчас ее применяю, типа, нет уж, ну, как бы посмотрим, да? Да. Как мы говорим, ну, посмотрим. Когда мы не хотим сказать нет, мы говорим, ну, посмотрим. Чтобы человека не обидеть, чтобы вроде как увильнуть от этого всего. Да. Иринка, а вот как-то меня иногда спрашивают, тут, ты живешь 5 лет, ты еще типа не оегиптилась? Не египтянилась, да? Не оегиптянилась? Да. Как это вот? Что это означает? Ну, это означает, что ты как бы приобрела их же менталитет. Допустим, мне некоторые говорят, вот приди в такое-то время. Я, например, когда я назначаю время с египтянами, я тоже так же не тороплюсь, потому что я прекрасно знаю, что он опоздает. Ну, они опоздают, я не тороплюсь. Вот мы, допустим, назначили на 4 часа. Я сижу и жду его звонка. Я сижу дома и жду, и через 20 минут он звонит, ты где? А я говорю, а ты уже пришел? Он говорит, да, я пришел, я уже тебя 5 минут жду. 5 минут, значит, он уже на 15 минут опоздал. Я говорю, я рядом, я здесь уже, вот мне буквально 3 минуты до тебя дойти. Когда я выхожу, и через 10 минут я уже там, он говорит, ну ты вообще как египтянка стала. Ну, вот они мне говорят, потому что я раньше, как дура, приходила вовремя. Да. Но с иностранцами я, конечно, вовремя прихожу. Если у меня назначена встреча с иностранцами, особенно с немцами, конечно, я прихожу вот прямо минуту в минуту, секунда в секунду. Многие удивляются, они говорят, о, ты приехала вовремя. Я говорю, ну, конечно, я же не египтянка. Поэтому в этом... А я еще с ними, знаешь, как бывает там... Мне нужен газовый баллон. Ага. И я этому звоню не один раз, а 5-10. Говорю, так, когда, давай. Он говорит, через 10 минут, иншаллах, через 20. Говорит, давай, Фажир. Да, так надо. Газ давай, неси. Еще, когда, как они говорят, ты как египтянка, значит, торговаться. Вот эта вот торговля бесконечная у них. Допустим, что бы ты ни продавала, ты продаешь квартиру или ты арендой занимаешься, всегда египтяне все торгуются, просто торгуются до последнего. И даже спрашивают сразу, знаешь, вот ты, допустим, продаешь какую-то квартиру, они спрашивают, а какая последняя цена? Я говорю, ты первую сначала спроси, Да. последнюю уже хочет, еще он даже не собирается покупать. Слушай, это они так любят все занижать, да? Да, они все любят занижать. Это почему так? Такая черта. Даже если ему не надо, он будет с тобой торговаться, а потом окажется, что не надо. Но я знаю уже их менталитет, я уже к этому привыкла, поэтому я говорю, давай так, ты сначала первую спроси, давай сначала на этом остановимся, а потом уже последнюю буду обсуждать только с теми, кто заинтересован. И буду ли или нет, я не знаю. В общем, если вы хотите получить $100, то говорите цену 150. Конечно. И я так и делаю во многих случаях с египтянами, что ну,
сейчас не буду я рассказывать свои секреты. Да. Ну, у меня есть определенные такие моменты. Ну и когда вот я начинаю с ними шутить, там смеяться, а они, допустим, ну, сделаешь ты нам скидку. Я говорю, ну хорошо, избавляю только чуть-чуть, то лишь бы избавила. Они говорят, ах ты, как египтянка уже стала. Я говорю, ну, так и что, приходится мне изворачиваться так же, как и вы. Да. Как Точно. у меня одна подруга говорит, ну, когда где-то скидки, она говорит, скидка на накидку. Сначала накинули, потом скинули. Да. Когда вот некоторые скидки в каких-то магазинах или еще что-то, они сначала прибавляют, а потом типа скидка. Точно. Скидка на накидку. Точно. Вот такие вот иногда бывают. В общем, да, менталитет. Потом что еще? Погода, менталитет, общение с продавцами. Мне очень нравится общаться с продавцами, потому что продавцы здесь очень, очень дружелюбные. Допустим, они очень быстро выучат, где вы, ну, когда ты ходишь в какие-то определенные магазины, тебя все знают. Даже у меня был такой случай, что я покупала вот эти вот соленья, да, вот эти махши. И он знал, что я не люблю, когда там попадаются лимоны. Но я ему 2 раза сказала, убери лимоны, пожалуйста, отсюда. И он там поубирал, и потом уже он начал мне сам по своей инициативе, а я уже к тому времени полюбила лимоны. Я говорю, не, я уже люблю лимоны, давай складывай назад. Да. Поэтому они годами знают, кто ты, что ты, где ты, как тебя зовут. Знают, да? Да, знают. Потом мне еще вот удивительным оказалось, что тебя не называют по имени. Ага. То есть египтяне не называют по имени женщину. Ну, конечно, мужчины друг друга называют, но женщину они называют, если ты замужняя, они тебя называют именем мужа. Допустим, мадам Халид. Да? Мадам Халид или там просто... У меня же мужа нет, меня называют мама Маркуса. Вот. Или мама сына. Меня сейчас, когда у меня не было сына, меня называли мадам Халид. А сейчас мама Магди. Да, Аму Магди. Или просто Магди кричат. У меня даже муж кричит, если мне с балкона надо что-то скинуть, а у них такая вот манера, да, надо... Я говорю, ну поднимись, пожалуйста, возьми зарядку, там еще что-то, надо обязательно сбросить с балкона. Я иногда как сброшу, знаешь, я иногда своему сыну сбросила с балкона в детстве еще монетку, и она ему прямо в лоб попала. Я с тех пор боюсь сбрасывать что-то с балкона. Да. Ну, случайно попался вот так вот, попал, поэтому я так боюсь сейчас и ключи сбрасывать. Я говорю, уходите. Я когда заворачиваю в каких-то бумаги там и это, и бросаю тогда только. Ну, в общем, потом вот с этими именами. А я еще удивлялась, думаю, что же, забыли, что ли, и кричат на меня Магди. Ну, а потом я поняла, что они, оказывается, так нельзя. Ну, не принято, просто это как дань уважению. И здесь... Ой, Ты как думаешь, может вот таким идти узором? Он более легкий, чем этот тугой. А то да, лучше таким, прям чтобы очень. мягче было, Ты правда? знаешь, какая тяжелая у тебя будет эта сумка? правда. Лучше помягче. Это все распускать. Распускай. Да, Нет, да. ты сделай половину так. Нет, надо распускать. Нет, не распускай, Да ты пожалуйста. что? Сделай половину так, а Я потом знаешь, дальше. сколько в своей жизни Да распустила? это может быть так, чуть-чуть Да? поплотнее внизу, а потом наоборот пореже. Думаешь, да? Да не думай, а я уверена А-а. просто. Ты что? Не, нельзя распускать. Нельзя, да? Нет, Ну как скажешь. столько работы, ничего себе ты даешь. Ой, Иринка. Вот, и потом, что я еще к чему я привыкала? К еде, конечно, к их еде. Да, она для меня казалась непривычная, необычная. Я имею в виду вот эту еду, которая в ресторанах их. Мне казалось, она немножко более жирная, более соленая, поэтому я стараюсь сама. И я и сейчас так считаю, и сама готовлю именно вот такие вот, как рис или курицу. Я не люблю, когда они приносят вот из ресторанов. Или доставку вот эту не люблю. Доставка – это когда вот эти фасоль, вот эти вот, что картошка, там салатики, вот такое вот блюдо с лепешками.
Это нормально они делают, потому что там они, наоборот, не досаливают, чтобы ты сама досолила. А так к еде не могла приспособиться, хотя мне нравились вот эти вот лепешки, баклажаны. Да? Вот такие вот, знаешь, они половинку хлеба такую кладут. Вот это мне очень нравилось. Прям с самого первого взгляда и вкуса я полюбила вот эти вот такие вещи. А так дома я готовила просто обычный белый рис, а муж мне говорил, что ты, как ты приготовила? Или макароны просто в воде. Они так никогда не готовят. Им надо сначала поджарить и рис надо сначала, и поджарить макароны сначала именно на масле, а потом уже добавлять туда воду или бульон, или еще что-то такое. Ну, правда, рис я стала так делать, как он меня научил. Стала поджаривать, и маленькие вот эти вот вермишельки поджаривать, и потом рис, и потом добавлять туда бульон. Так он, конечно, вкуснее, он рассыпчатый, такая получается. Ну да. Очень вкусно. И лепешки вот эти мне понравились. Вообще лепешки, вот эти, которые они делают, особенно горячие, для меня это очень вкусно. Хотя я, конечно, скучаю по нашему такому обычному кирпичевому хлебу, да, вот таким вот серому хлебу кирпичевому. Это, конечно, самый мой любимый. Не черный бородинский, а вот именно серый, такой кисленький. Кисленький, да. И вот их лепешки я тоже очень соскучилась, когда я уезжала вот в отпуск. Я соскучилась по этим лепешкам. Еще многие сталкиваются, когда вот говорят, что вот грязно, пыльно. Пыльно, понятно, пыльно, мы живем в пустыне. Поэтому вот если ты не протерла дома пыль один день, на следующий день посмотри, вот он протирал только сейчас столики, уже тут пыль. Да. Ничего с этим не поделаешь, просто вот ходить и вытирать все время. Ну и также точно вот с этими грязь, где-то летают вот эти вот бумаги, пакеты. Но с этим только остается смириться. Ну что, ничего ты тут не поделаешь. Или ходи сам собирай, или приплачивай там кому-то, чтобы тебе собрали. Допустим, у нас вокруг дома, если собирается грязь, мы даем там сколько-то денег нашему дормену, он там убирает, если вот мне не хочется. Еще вот меня что удивило, что они не любят деревья. Не любят деревья и не любят свет. То есть, если вы зайдете в египетскую какую-то квартиру, вы увидите, что у них все темно, все завешано шторами. Один раз даже у меня такой был смешной случай, что мы с одной подругой моей продавали квартиру одну, и была египетская семья, и я им расхваливала эту квартиру, говорю, посмотрите, какая квартира красивая, светлая. Здесь в каждой комнате по окну, даже в одной комнате 2 окна. Она мне говорит, ну потом уже, когда мы с ними поговорили, рассказали там все про эту квартиру, она говорит, Ира, ну вот египтяне, им вот это вот совсем не надо, этот цвет. Ты ему рассказываешь, какие тут красивые окна, он же кирпичи считает, сколько он их заложит. Да ты что? Да! Чтобы заложить, говорит, эти все окна. Или маленькие сделать. У них вот даже когда вот старые египетские дома, это сейчас стали новые строить, большие окна, да, вот такие большие просторные окна. А если ты в старые маленькие дома зайдешь, у них вот такие вот окошечки, вот такие, вот эти деревянные ставни, которые днем, они постоянно их закрывают, они постоянно закрыты. Они не любят, когда солнце или еще что-то. И гости тоже у меня, допустим, я уже знаю, я сдаю в аренду квартиры, и, конечно, везде они требуют плотные шторы, чтобы всегда закрывала. Хотя для меня, вот, допустим, просто обычные шторы и так нормально. Ничего страшного, солнце попадает, там просто задвинь там эти занавесочки. Но им надо именно плотные шторы, чтобы вот так вот закрывали, чтобы темнота была. И они сидят днем дома, не в темноте, повключают везде свет. Повключают везде свет. Я говорю, а почему бы просто не открыть окошко? Нет. Окошко – это солнце, а это вот нормально. Да ты что? Да, вот это вот так.
Такие смешные. Борюсь я с этим, борюсь, Какие да. смешные. Какие смешные. Вот такие у них представления. Обо всем. Да, есть вещи, которые ты искренне не понимаешь. А потом еще вот эти вот их прибаутки, что когда ты болеешь, нельзя есть рыбу, там яйца, и что надо спрайт от живота, что у тебя простуда живота. Знаешь, вот эти вот какие-то байки, для нас это как-то смешно. Да. Какой-то каменный век, когда они говорят, надо спрайту попить. Когда у тебя живот болит, не таблетку выпить, а пойти попить спрайту. А что, может быть, там, знаешь, газы... Но я знаю, да, это да. можно и соду попить, размешать, просто Да, не да. обязательно спрайт. Спрайт но они- вкуснее. Ну, вкуснее, да, Ну, и видишь? Кока-кола вкуснее. Да. Ну, вот так вот у них Всё самое любимое лекарство – это Кока-кола. Хорошо еще чипсами хоть не лечатся, а так… Точно, Они, точно. кстати, едят Чипсы. чипсы с хлебом. Представь, вот такие вот у них Дети едят. дети едят. Но. Хлеб, вот эту лепешку, запихивают туда чипсы, что-то еще туда, томея, чипсы, еще вот этот соус тахину, и вот это едят. А, еще, вот знаешь, еще что мне интересно было? Интересно, у меня был такой случай, реально, они понимают, что говорят маленькие дети. Маленькие, совсем грудные дети. Оказывается, грудные дети, у них, допустим, когда он хочет пить, он говорит «бу». Бу. Да? Да, А. представь, я пришла, еще у меня сын был маленький, я пришла на прием к врачу, ну вот показать его, ему было сколько-то месяцев, немного совсем. И медсестра говорит, он хочет пить. Я говорю, а откуда вы знаете? Она говорит, он сказал «бу». Я говорю, да? Ну и дали ему попить, он попил. Потом я прихожу домой, я говорю, Халид, а как дети говорят, когда они хотят пить? Он говорит, бу. Я говорю, да ты что? Вот это вот вообще, представь, для меня вот это вот было такое откровение, да. Оказывается, да, вот так вот дети говорят. Надо же. Все дети, вот местные. Я не знаю, может быть, наши тоже там как-то так говорят. Да. Но они же не знают, как говорить. Они даже по-особенному плачут, когда у них там что-то или Не живот, так, или да? еще что-то. Но. По-особенному, по-разному. Интересно. Так, а вот это вот, я говорю, Халид, это ты знаешь больше меня? Он говорит, ну, у меня там братья, сестры маленькие были. Да, И да, если он, да. ребенок говорит бу, значит, хочет водички. Если он там еще как-то говорит, значит, он хочет кушать. Если там еще как-то что-то. Какие-то звуки, совсем вот непонятные для меня звуки. Видишь, колыбель цивилизации же. Да. Египет, да? Ну. Это же мы где живем? Святое место. Сюда Дива Мария по религии, по Библии, она бежала с ребенком в Египет, там, когда война была. Так что если везде войны, то вам сюда. Да, Египет, конечно, древняя цивилизация, древняя такая страна. Я удивляюсь, я когда ездила на экскурсии, я увидела на стенах, вообще на стенах были описаны очень сложные операции. Когда мы показывали, он нам показывал, это медицинские инструменты, это больница, это лазарет, а это на стенках прямо были, прямо поэтапно указано было, какая операция, как делается, какие инструменты используются. И это очень сложные ты что? операции. Да, я была в шоке. Я Это когда говорю, еще как? не умели писать, да? Да, не умели. Нет, у них была вот эта письменность, вот эти Своя. птички, собачки, ну вот эти вот зверушки, да. Вот эти вот иероглифы, да, египетские. И они там написаны были, описаны были операции и вот эти картинки, как они делали. Там показано, как рожает женщина, как принимать роды, показывают, как делается обрезание, как что-то, другие какие-то вещи, какие-то операции сложные. Это Вообще. в каком месте ты видела? Вот мы были в круиз Луксоре, по да? Нилу. Сколько по Нилу вот длится этот круиз? 4 ночи и 5 дней. Тебе понравилось? Очень, очень. Сколько стоит такое путешествие? Ты знаешь, цена меняется постоянно, но там зависит от того, где вы берете эту экскурсию. Да. Если Ну вы... сколько, если так все взять? Это было, мы ездили пару лет назад, брат, когда у меня приезжал, 300 на человека долларов. Да, $300, Да, да. То есть с ребенком будет 600, да? Нет, там дети что-то Чуть-чуть поменьше. меньше, да? Ага. Потом можно взять, это вот 5-звездочный корабль, вот это огромный корабль, хорошая каюта, питание. Симпатично там? Ой, а ты не была? Нет.
Ой, Хочу поехать. дорогие конечно, друзья, надо, хочу. ты что? Хочу поехать. Очень хочу показать вам все. Я обязательно тебе надо. Я ездила туда уже 3 раза. 3 или... А Нет, вкусно наверное, кормят? 3. Ой, бесподобно. Да ты что? Шведский стол. Ты что? 5 звезд. Просто вот не передать словами. Европейская, местная. Выбирай любую Супер. кухню, набирай какие угодно. Там, знаешь, и пирожные, и мороженое, и фрукты разные. Мы ездили с братом и с его женой, и с моим сыном. И мы просто вот каждый день объедались, вот, потому что что-то каждый Класс. день новенькое. Ну, в общем, не все сразу. Да, давай. Да, да, ну На все. сегодня все, да? Да. Ну а на сегодня все. Если вам понравился этот выпуск, вы можете меня единожды отблагодарить. Нажать на сердечко «Спасибо», которое находится под видео, и выбрать маленькую сумму для обмена энергиями. Я увижу от кого. И до скорых встреч в Египте. Пока-пока.